Я знаю, я смотрел, ёпта. Это я смотрел. Ух ты, блядь, заебень алмаза. Ёб твою мать. Пиздец. Ух ты, блядь. Подожди. Молдаванин, блядь, ну ты... Я вот что тебе скажу, ничто не может просто перебить эту силу. А лимон, вон, водка, там водка, литр выпьешь, видишь. Сейчас еще все равно загоняю птиц своих кормить. Ладно, Таня. Поэтому завтра с тобой встретимся. Хорошо, окей, давай. До финиша ее и тебя, и все в кучу вас всех. Ладно. Соберу. Давай. Хорошо. Как у вас тут система? Какой у вас там? Ёх! Вот паразит такой, а! И поехал. И поехал, ага. Там нет. Боюсь, конечно. Опа, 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 опа.
Тормози! От него же полетит сейчас. Да чё вы орёте? Тормози, он сейчас еще на нас поедет. Пожалуйста, А ты что к нему приближаешь? Направо Чё надо, нас надо направо съехать. В него еще въехать назад, могут. назад. Назад Семён. давай, Чё вы назад. орёте? Тише Назад, будьте! Он же опасный. Туда не объедешь. Он же на нас может поехать. Туда не Может на нас объедешь. поехать, еще в него встречки могут вписаться, его на нас понесут. Оттуда могут вписаться. Я Подожди, не знаю, Семен стой как на будто месте. в игру играет компьютерную. Назад Какую дай- игру? Назад, Куда сдай ты чуть-чуть. едешь Он вперед? же опасный, он же на нас сейчас наедет. Ты чё, блин? Стоп, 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 стоп. Вот так. Он же неадекват, понимаешь? Что, хоть выпрыгивай из машины, страшно. Куда ты Может едешь? туда? Не-не-не-не. Нет, куда ты едешь? Стой. Дебил ты. Стой, стой, стой на месте. Там встречки могут. Сейчас он... Вот ты, блядь, опа. Блин, Сереж, они все вылетели. Строительного сезона компания «Стройсфера» объявляет специальные условия на бетон и раствор всех марок. Бетон М200 3150 рублей, бетон М100 2700 рублей. Доставка. Телефон. Питания, правда, нету. Единственное проживание. Проезд. Здесь питание. В интернете смотришь, какие домики наши. Ну, домики такие деревянные. О, бля! Дебил, блядь. Это кто, блядь? Сбил уже нахуй. Чуть Бен тебя к ним не забрали. Я ебал, да? Чё? Ну, Миграху он ебал. Ну, пиздец. А я что-то все пропустил. Да, еще одно. Ой, ну пизда, ну. Пизда, ну. Что там? Поехали? Куда Или поехали? поможем? Надо бы Он помочь. разбился, по-любому. Как он его? Что-то... Он выезжал оттуда, что ли? Да, что-то не заметил. Всё. Включи его, Рик. Нихуя, там полный автобус, наверное, людей, ебаный. Автобус это похуй его, пойдем посмотрим. Нихуя, Димон, как ты так увидел? Да сколько ж можно-то? Ты чё, блядь, смотришь, блядь? Рафы. На Бухане идет. На Машмете. Так-то можно. Пиздец, да? Вчера, блядь. Еблан, блядь, вообще. Блядь. Сука, дебил, блядь. Хуй ты смотришь на свою машину, блядь. Извини, правда, не заметил. Что творишь, нахуй?
красава. Thank you.